Добрый день, дорогие друзья! Я предлагаю вашему вниманию цикл встреч «Знакомьтесь, автор», в рамках которого я познакомлю вас с прекрасным литературным творчеством наших с вами земляков. И не только. Сегодня я предлагаю вашему вниманию литературные чтения, виртуальную экскурсию по страничкам творческого альманаха «И кистью, и пером», редактором которого я была на протяжении 3 лет. Именно в этот период времени и вышел в свет трехтомник с творчеством поэтов, прозаиков, художников, музыкантов и композиторов. Поскольку сегодня все мы находимся в режиме самоизоляции и авторам требуется какое-то время для того, чтобы предоставить свой видеоматериал, то открою наши встречи «Читаем у камина» я своим авторским творчеством. Итак, знакомьтесь, сотрудник библиотеки имени Островского, поэт-песенник Татьяна Требухина. Позвольте расскажу немного о себе, о своем пути в творчестве. Стихи я начала писать в 2004 году, именно в тот день, когда в Беслане случился теракт, когда террористы уничтожили всю школу вместе с детками. Мое сердце не смогло молчать, и вместе с комом эмоций и переживаний выплеснуло первое мое стихотворение «Крик души». Это действительно был крик души. После этого я стала себя пробовать в поэзии. Много было поездок по бардовским фестивалям, которыми богата Ростовская область. Затем было знакомство с творческими людьми московских творческих союзов, много публикаций в московских творческих альманахах. И в 2008 году в свет вышла первая моя книга стихов, первый творческий сборник «На пороге судьбы». Почему такое название? Потому что это действительно был порог судьбы в моем творчестве. Дальше с 2011 по 2013 год, как я говорила выше, занимаясь издательской деятельностью, я публиковала свое творчество, в том числе в альманахе «И кистью, и пером» на его страницах. В 2017 году вышла в свет детская книга моих стихов «Переполох», презентацию которой я уже размещала на страничках интернета. Вот такой и большой, и небольшой мой творческий путь. Еще очень увлеклась не просто поэзией, а попыталась себя реализовать как поэт-песенник. Получилось довольно-таки неплохо, более 70 песен написано различными композиторами со всей страны на мои стихи. Поскольку я очень люблю философию в стихах, то сегодня наш цикл встреч у камина я открою своим авторским философским стихотворением. На весенней лужайке вьется бабочка в танце, однодневка порхает в лучах бытия. Ей неведомы страхи, чужды ей огорчения, она смело кружится инстинктом, живя. С ветром мирно кочует по цветочной полянке, увлекая своею палитрой меня. Целый мир круговерти, проживая за сутки, исчезает с закатом уходящего дня. Стихотворение, которое я сейчас для вас прочту, называется «Наступление весны». Как голый сир в апреле куст, его весной сомнения гложет, а будет ли он в мае густ? В том солнце вешнее поможет? Еще жива в душе зима с ее метелью лютой стужей. Но поняла она сама, что разольется скоро лужей, и побегут в потоке дней ручьи, звенящие стомой. И куст, размытый до корней, вновь оживет весной влекомой. На ветви сядут стайки птиц, зальются трелью легкой, звонкой, а ветерок наклонит низ листок молоденький и тонкий, и сквозь него прольется свет солнца яркого, земного. Струящийся он даст ответ, как много надо или немного нам для того, чтоб жить без бед, душой оттает солнцем свет.
Стихотворение, которое я сейчас для вас прочту, называется «Лунный свет». На эти стихи композитором Игорем Мусиенко написана прекрасная песня. Горит свеча, неспешно тая, блуждают призрачные тени, сквозь шторы, мягко проникая, струится лунный свет, играя с копной волос. Пав на колени, как свет богов тебя лаская, сам нежной дымкой серебрится. Прекрасный облик обнажая, он, тень и ночь растворяя, их гонит прочь. Спугнуть боится миг сна, загадочный и зыбкий. Его в ночи оберегая, твой ангел с нежной улыбкой стан девичий ласкает гибкий. Свеча растает, догорает. Вся жизнь — борьба самих с собой. Она течет, бежит рекой. Кого-то бьют о берега, кого-то балуют слегка, кому-то манна вдруг с небес, иной не ждет в пути чудес, не сомневаясь, что их нет, вздыхая, сетует на свет. Но будет тот лишь не забыт, кто не разбил судьбу о быт, кто не завидовал, не ныл, а делу жизни посвятил отрезок краткого пути, пытаясь в нем себя найти. Еще одно авторское философское стихотворение от меня называется «Древо жизни». Виток, виток, еще виток, спираль стремительно кружится. На древе жизни завиток еще один в ветвях ложится. Чем будет ярок жизни след? Чем древо предков знаменует? Толь будет он в веках воспет, толь искру Божию задует. Вопрос, вопрос, еще вопрос, и нет ответа, нет подсказки. Толь будет соткан путь из роз, то ли потерпит он фиаско. А сейчас я прочту стихотворение, посвященное моей маме, Сикора Антонине Ивановне. Родное лицо, мне до боли знакомое, родные глаза, в них струится тепло. Из детства картинки встают невесомые, в них ласка и нежность, от них так светло. Любовь и забота в руках твоих, милая, качают они колыбель в унисон той песни, что льется из уст твоих тихая, и голос родной навевает мне сон. И маленькой девочке сладко и солнечно, и спится спокойно под голос родной. Кудряшки рассыпались темною полночью, и ты поправляешь их нежной рукой. Я помню те дни беззаботные, когда за тобой, как за крепкой стеной, росли мы с братишкой, и зимы холодные, нас не затронув, прошли стороной. Еще одно стихотворение посвящения я прочту, которое написано моей бабушке Гарбузовой Прасковье Никитичне. Она ушла из жизни в 2009 году на 95-м году жизни. Бабулечка, бабуля, милая, Прасковья, голубушка моя, не смея плакать от бессилия, ты стойко беды все перенесла. К тебе тянулись люди искренне, шутлива ты была и весела. Сплясать и спеть тебя изысканней округа вся бы не смогла. Была добра ты и приветлива, трудолюбива, горяча, не лицемерила кокетливо, а правдой маткою с плеча. Жила ты праведно, по совести, не помня злобы и обид. Пришлось на долю много горести, душа пусть в царстве парит. Боль расставаний, как и радость встреч, эмоции для сердца неподкупные. В них сполох чувств и пламенная речь, и капли слез, как воск застывший свеч, душевных сил затраты совокупные. Печаль, тоска, обида — все обман, все суета-сует, все жизни станции. И карусели чувств, как сон дурман, который опоил, опутал, как туман,
и надо устоять, чтобы не сойти с дистанции. И еще одно стихотворение посвящения я прочту, которое адресовано моим отцам, родному отцу Ивану Васильевичу Мутилину и отчиму Ивану Федоровичу Сикора. И называется оно «Два отца, два Ивана». Два отца, два Ивана, вы из жизни ушли, хотя было и рано. Мир в забвении нашли. Кто судьбы балом правил, один жизнь подарил, другой на ноги ставил, тем собой покорил. Все, что лучшее было, все осталось со мной. Сердце детское ныло, расставаясь впервой. А теперь вот ушли вы навсегда, не вернуть. Людям свет вы дарили, к их сердцам найдя путь. Стихотворение, которое я сейчас прочту, называется «Путь поэта». О, путь поэта, тыль далек, тыль радостен, тыль безмятежен, тыль путника собой влек в мир истины, и тыль безгрешен. Дорогой творчества спеша, поэт подвержен стольким мукам. В них закаляется душа, и гимн слагается разлуком. Любовь и ненависть, мольба, все краски жизни и тревоги вмещает краткая строфа, деля порыв души на слоги. Шлифует тщательно перо сюжета строй, за строчкой строчку выводит бережно оно и медлит ставить рифме точку. Дорогие друзья, вот вы и прослушали небольшую подборку моих авторских стихотворений. До новых встреч в нашей рубрике «Знакомьтесь, автор». Читаем у камина. А с вами была поэт Татьяна Рябухина.